Друзья, 12 ключей к укреплению духовного состояния, основанные на Священном Писании. Итак, ключ номер один. Ключ номер один – само Слово Божье. Слово Божье – это наш светильник. Я читаю из Библии. Не хлебом одним будет жив человек, но всяким словом, исходящим из уст Божьих. Чтение, размышление над Словом укрепляет разум, очищает сердце. Слово – это духовная пища. Не зря Иисус Христос сказал: хлеб наш насущный дай нам на сегодняшний день. Хлеб насущный – это Слово Божье. На каждую ситуацию, в какую бы вы ситуацию ни попали, трудную, сложную, тяжелую, вы чувствуете духовную слабость, вам нужно какое-то подкрепление. Подкрепить ваше сердце, ваш дух может Божье Слово. Если у вас нет слова, читайте, размышляйте, слушайте Слово Божье, и таким образом подкрепление для вашего духа обязательно придет. Человек, также имеющий в основании в своей ситуации фундаментальное Слово Божье, это непобедимый человек. Он как с мечом, он как с оружием. На него нападают, на него наступают, а у него есть Слово. Такого человека не победить.